Мы с вами не говорили про поджелудочную. Vamos a explicar el bazo. И сейчас поговорим про селезенку. El bazo, a diferencia del páncreas, Селезенка, в отличие от поджелудочной, es un órgano это орган intraperitoneal. внутри брюшины. Significa que está И это означает, что envuelto он покрывает en peritoneo. брюшину. Por tanto, tendrá movilidad. Поэтому у него будет Se adaptará a подвижность. las presiones. Он будет адаптироваться. Se adaptará al tamaño del estómago. Он будет адаптироваться к размеру желудка. ¿Sí? ¿Dónde se encuentra el bazo? Где располагается селезенка? Se encuentra Перед поджелудочным. Antes, más anterior del páncreas muy y bien. por detrás del estómago. En el lado izquierdo, a nivel posterior, Бок ¿sí? на заднем уровне Y por su ubicación и по своему расположению se relaciona estrechamente con она плотно связана с páncreas, поджелудочной, estómago, желудком, flexura cólica izquierda левым ободочным углом, y el riñón izquierdo. левая Muy bien. почка. ¿Sí? Por Отлично. su ubicación, Да, по своему en расположению. la cara posterior, На задней поверхности se relaciona con estos órganos. связывают селезенку с этими органами. Directa o indirectamente. Напрямую или не напрямую. ¿Qué significa esto? Что это означает? Hay órganos que se Есть enganchan, органы, которые крепятся, ¿sí? Hay una unión есть mecánica con el bazo, órganos que no. с селезенкой. То есть есть органы, которые да, есть, Sí. которые нет. ¿Qué órganos Какие se atan органы al bazo? крепятся к селезенке? ¿Qué estamos viendo? Что мы видим? Estamos viendo el Мы peritoneo видим брюшину, parietal, пристеночную, peritoneo visceral, висцеральную, ¿sí? Hígado, estómago, печень, bazo. желудок, селезенку. Si nos fijamos, el peritoneo И если вы посмотрите, Visceral. здесь висцеральная del брюшина, estómago se и continúa желудок продлевается con el peritoneo visceral del bazo. висцеральной брюшиной селезенки. ¿Sí? Да? ¿Lo veis? Видно вам? Por tanto, tiene un ligamento Здесь есть связка gastroesplénico, желудочно-селезеночная. será un epiplón, Это как сальник, ¿sí? No es un meso, это не брыжейка, porque une dos órganos. потому что она соединяет, он соединяет два Орган к органа. органу. Мгм. ¿Sí? Luego tiene una fijación a la pared, Также есть еще фиксирование к стенке, ¿sí? Que forma el ligamento формирует связку para el páncreas для поджелудочной y con la cápsula renal. и для капсулы почки. ¿Sí? Por tanto, Поэтому ¿tiene mucho movimiento el bazo? много ли движения в принципе No имеет tiene mucho селезенка? movimiento el bazo. Не имеет много ¿Sí? движения. Se Селезенка. adapta a la Она respiración адаптируется к дыханию y al tamaño del estómago. и к размеру желудка. Pero no es un órgano como el Это intestino. не такой орган, Libre. как кишечник, ¿Sí? свободный. Tiene movimiento, Здесь есть движение, pero но no mucho. немного его. ¿Ok? Да? Entonces, funciones del bazo. Функции селезенки. Кровотворчим. Эмипоэтика, Иммунологическая. иммунологика. Muy bien. Esas son las dos funciones principales del Это bazo. две первичные Sí. функции селезенки. Es un órgano que está Это lleno de sangre, орган, который наполнен кровью, pero no es un órgano como el hígado но fuerte. это не плотный орган, как печень. Su parénquima es débil. Паренхима селезенки, она слабая. ¿Sí? ¿Qué significa Что esto? это означает? Mucho cuidado. Очень аккуратно. ¿Sí? Una inflamación del bazo. Воспаление селезенки, Sí, si le damos un golpe se puede если romper. стукнуть, ну, то Sí. прям можно навредить, можно порвать Yo he ее. tenido varios casos У de меня gente были случаи людей, que en accidentes de coche которые там были в han tenido una аварии, rotura del bazo. и у них после этого Sí. была разорвана селезенка. Se puede vivir sin bazo, Можно ли жить без селезенки? se puede vivir, pero Жить можно. las funciones que tiene son Но importantes. функции у нее важные, ¿Sí? да? El bazo, si lo miramos, Селезенка, если вы на нее está alimentado, muy bien alimentado, она очень хорошо питается por el tronco celíaco. через чревный ствол. ¿Sí? Forma Да. la arteria esplénica Здесь формируется селезеночная артерия, y forma por detrás и la vena сзади esplénica. формируется вена Sí. селезеночная. Esta arteria y esta vena, Эта артерия и вена, ¿sí? Alimentan el bazo они питают селезенку y además и кроме parte del того, estómago también, частично желудок, así como el páncreas. как и поджелудочный. ¿Sí? Todo el lado То izquierdo есть все с левой стороны, está alimentado por esto. оно подпитывается через вот это. ¿Sí? Да?
Aquí vemos un poquito la ubicación. Здесь мы видим немножко Sí, расположение. el bazo, lo que hemos dicho, Селезенка, мы с вами говорили, es un órgano это орган frágil. хрупкий. ¿Sí? No hacemos muchos trabajos directos del bazo. Мы не делаем прямых техник для ¿Sí? селезенки. Vamos a explicar cómo testarlo. То есть мы с вами покажем, объясним, как ее Vamos a explicar тестировать. alguna técnica suave, То есть мягкая техника. pero Но mucho cuidado, por favor. очень аккуратно, Sí. пожалуйста. Al final pensad una cosa. И подумайте об одном. Podemos trabajar los órganos Мы можем работать с органами, que se relacionen con el bazo которые связаны с y селезенкой. esto estimula la función del И bazo. это стимулирует функцию селезенки. No necesitamos hacer el trabajo directo, Нам не ¿vale? нужна здесь прямая работа. Esto en todo, И ¿vale? так во всем. в Pero claro, принципе. aquí, Но por su здесь, ubicación, за счет своего месторасположения, por su fragilidad, за счет своей хрупкости, no se hace un abordaje muy directo. здесь у нас как бы нету прямого доступа. El bazo, pues, es un Общая órgano que dice que pesa 200 информация. gramos, esto es relativo. Говорят, что этот орган весит 200 грамм, но вы же понимаете, что все относительно. Sí. Un cuerpo Тело, con hipoxia, если у него гипоксия, sobrepeso, слишком сильный вес, tensión, напряжение, durante muchos años и так много лет, puede provocar una esplenomegalia. может привести к тому, что Sí. будет спленомегалия, то есть большая Vivir en altura alta люди, altura. если живут на высоте, provoca un bazo también más grande, это тоже приводит к Sí. тому, Son что у них adaptaciones селезенка будет que se больше. pueden formar. Это те адаптации, которые могут Sí. Por tanto, es возникнуть. un órgano flexible. Поэтому это тот орган, который достаточно Sí. гибкий. Presión arterial alta, lo Например, mismo. повышенное артериальное давление, tiempo. то же самое, со временем. Sí. Да? El bazo, lo hemos dicho, ¿no? Селезенка, мы с вами говорили, Tiene esta forma она имеет вот такую форму. como de aluvia, ¿no? El Что мы ilio, видим? Здесь ворота, ¿sí? Por donde entra y sale Sí, todo el входит. sistema de и conducción выходит вся система, которая проводит. y donde encontramos el ligamento, И здесь у нас будет связка, sí, que lo une a las diferentes partes. которая соединяет различные части. Aquí llega el peritoneo Здесь у нас идет con los брюшина, diferentes или ligamentos же различные que lo связки, unen con los otros órganos, которые соединяют селезенку с другими органами, páncreas, поджелудочной, plexura cólica izquierda, левым ободочным estómago, углом, желудком, riñón, ¿vale? почкой. Да? Tiene dos caras, Две поверхности есть. una cara Одна diafragmática, диафрагмальная, se adapta al diafragma, por tanto которая es адаптируется convexo, к диафрагме, соответственно, y una она cara выпуклая, cóncava. и одна поверхность вогнутая. tiene un borde superior И тут есть верхний o край, polo superior или же верхний y полюс, un polo inferior. и нижний полюс. ¿Sí? Durante los Да. movimientos que И в se ejercen процессе движений, которые de presión происходят, в процессе давления sobre el bazo, на селезенку, lo que hace es что она делает? horizontalizarlo. Она горизонтализируется. ¿Sí? Hace este movimiento. Да, она делает вот такое движение. Она идет горизонтальное Está más движение. vertical y То есть она se более horizontaliza. вертикальная, а потом становится более горизонтальной. ¿Sí? Да? Vale, un poquito la situación lo vemos aquí. Немножко расположение Está por debajo de las costillas. под ребрами. ¿Sí? De aquí la dificultad del trabajo. И здесь сложно с ней работать. ¿Sí? Да? Es intraperitoneal, Внутрибрюшинная, ubicado en el hipocondrio. расположена здесь, Hipo es debajo под ребрами, подреберье, да, Del- есть такое слово, del condrio, подреберье, de lo que será la costilla под ребром y el cartílago и под хрящом costal. ¿Sí? реберным. ¿Cómo está formado a nivel interno? Из чего сформирована Sí. она внутри? Si os fijáis, está como encapsulado, Видите, здесь такая как в капсуле она. tiene diferentes trabéculas que Здесь есть separan различные las трабекулы, diferentes regiones. которые отделяют друг от друга Y luego tiene различные una части. región central, И есть центральный регион. que es la pulpa blanca, Это белая пульпа. con una función И inmunológica. здесь функция иммунологическая. Tiene la pulpa roja Здесь alrededor, есть вокруг красная пульпа. ¿sí? Tiene una función. И здесь функция Sanguínea. кроветворная. ¿Qué función sanguínea tiene? Какая функция кровяная? Tiene una función Здесь de... функция. Es como el cementerio de los glóbulos rojos. Это как кладбище красных телец. ¿Sí?
todos los glóbulos rojos tienen una Все vida útil. красные тельца, у них как бы есть своя жизнь. Cuando se termina su И vida когда útil, у них есть жизнь, когда они полезны. van al bazo a morir. И потом, когда они заканчивают этот свой промежуток жизни, они идут Sí. в селезенку умирать. En el bazo se tiene que reciclar todo. И в селезенке все это будет как ресайкл, Это обновляться. ¿Sí? Se reciclan todas las proteínas. Эритроциты. Son eritrocitos. ¿Sí? Da. La pulpa blanca tendrá una función Белая пульпа Инмунологика. имеет иммунологическую De maduración. функцию созревания ¿sí? De diferentes glóbulos blancos. различных белых телец. Es este sistema inmune И adaptativo, это адаптационная иммунная система. si nos fijamos cómo está Если ordenado вы посмотрите, как здесь все el sistema de расположено, conducción del bazo, как проводятся и идут сосуды, la arteria esplénica o esplénica o esplénica. La arteria esplénica y la vena esplénica son артерия и вена, potentes. они ¿sí? плотные. Constantemente está pasando sangre por ahí. И там постоянно Sí. проходит кровь. Por lo tanto, es una zona de maduración Поэтому inmunológica. это зона entrenamiento. иммунологического созревания. Это как тренировочная площадка. ¿Sí? Да? Me quedan 6 minutos. Sí, yo lo estoy cronometrando. ¿Sí? Да? ¿Preguntas? Вопросы Va a hacer про селезенку? un minuto va a ser por el Если ее удалить, что будет? ¿Qué va a pasar si quitamos el bazo? Muy buena pregunta y Farran se va a explicar muy Pues muy Очень fácil. хороший вопрос. Las это funciones que tiene el bazo функции, которые были у las tendrán que селезенки. hacer otras estructuras Другие структуры вынуждены no preparadas para ello. будут их выполнять, хотя Sí. эти структуры не готовы к этому. El sistema inmunológico estará Иммунологическая система будет más более Слабо. más débil, más le va a costar, да, ей ¿no? как тяжелее будет даваться весь этот процесс. Sí, y esto que hace el bazo, И то, что делает селезенка, que se puede hacer alrededor del cuerpo, то, что может происходить вокруг в теле, ¿sí? Con todo el sistema то linfoide, есть со todo el всей tejido linfoide que hay en el cuerpo, системой, со всей тканью Tendrá que- linfoидной в теле, que hacer lo que hace el bazo, que no está ей haciendo. придется делать все то, что делала бы селезенка. Por tanto, Поэтому la función del cuerpo está disminuida. Функция в теле будет уменьшена. ¿Qué significa esto? Что это означает? Que si no reciclo Что если я не могу ресайкл сделать, los glóbulos rojos, переработку красных телец, puedo tener déficits, у меня может быть ¿sí? дефицит. Porque no se recicla Да, потому что нет la hemoglobina, процесса Sí. переработки la hemoglobina, por ejemplo, гемоглобина, ¿sí? Las например, proteínas белков, que reciclamos de los glóbulos rojos Которые- no se van a hacer correctamente, которые должны быть переработаны из ¿sí? красных Habrá, телец. esto se hará de manera parcial И это будет с одной стороны, это частично. y luego И todos потом estos eritrocitos que van muriendo, все вот эти эритроциты, которые будут todas estas умирать, proteínas las tendremos que eliminar. их придется же все равно как-то выводить. Por tanto, los sistemas excretores, Поэтому системы выделительные, orina, моча, caca, кал, sudor, пот, todo esto всё estarán, это тоже будет. pues se pueden bloquear, estarán mucho más trabajando mucho más. Они ¿vale? будут намного больше вынуждены работать. Tendrán mucho más trabajo. Намного, ¿Sí? да. А как помочь? ¿Y cómo ayudamos? Pues no dando. pues, Спорт. lo primero es no darle más trabajo. No darle más trabajo. Claro. Первое, не давать ей больше работы. ¿Sí? Por ejemplo, Например, si yo tomo alcohol, если я пью алкоголь, mi cuerpo tiene que Моё тело metabolizarlo, должно это все degradarlo y eliminarlo. расщепить, Sí. а потом вывести. pues esto es una cosa. И это первый важный Lo mismo con la comida. То же самое с едой. ¿Sí? Todos los estresores en el cuerpo que añadimos, Все как бы стресс-факторы, которые мы Sí. добавляем в y тело, cosas que la gente no piensa. есть люди, есть как бы вещи, про которые люди не думают. Maquillaje, Макияж, por ejemplo. например. Te pones maquillaje en la piel, Ты на кожу Se наносишь absorbe, макияж, он всасывается. el cuerpo tiene que metabolizarlo, Надо его y tiene que excretarlo. метаболизировать, а потом его надо выводить. lo mismo con lo que comemos, То же самое, что Lo mismo que con lo que дышим, bebemos. то же самое, что lo мы mismo que пьем, con lo que то же respiramos. самое, что мы вдыхаем.
entender que estas funciones Понимать, что эти de функции excretar y metabolizar, поведения и метаболизации ¿sí?, van a costar más porque им будет тяжелее, да? Yo tengo un Тоже embudo. процесс. Например, у меня есть воронка. ¿qué es el hígado? И это печень. El hígado Печень, tiene que она metabolizar должна y метаболизировать excretar, и выводить. ¿vale? Si siempre lo tengo a tope, Если всегда она работает прям, топ на максимуме es своей un embudo, возможности, tiene un máximo, ¿no? и здесь есть воронка. Это воронка. Ahora tengo un problema, me quitan el bazo, А теперь проблема, у меня удалили селезенку. este embudo va a recibir Эта воронка, todo lo que no podemos reciclar de los glóbulos rojos. она будет получать все условно-красные тельца, которые не могут по-другому никуда пойти. Y es un vaso, И опять же, басо, es un vaso и это стакан, que va a И besar. уходит обратно в кровь, да? который будет сюда наливаться. ¿Entiendes o no? Y no, porque es chiste español. Vale. El bazo es un vaso. No, es vaso. Dejámoslo aquí. Басо es басо. Ферран, такой вопрос. Как можно, то есть какие симптомы она может давать пациенту? Он может жаловаться, что есть боль в другом месте, но оно идет от нее. ¿Qué síntomas nos puede dar el vaso? Si por ejemplo hay problemas con el vaso, ¿dónde se refleja el dolor o qué síntomas podemos tener? Sí, pues el dolor en el epicóndilo izquierdo, Левое подреберье, sí, más posterior, больше сзади. sí, puede hacer reflejo en toda esta zona. Это может быть зона, в которой отражается боль, если есть проблемы с селезенкой. Fiebre, Температура. sí, todo lo que sea hiperactivación del sistema Все, что inmune. говорит про гиперактивацию иммунной Sí, con un dolor reflejo en esta zona podría ser de bazo. И вместе плюс с болью Sí. в этом месте, это можно подумать про селезенку. Хорошо, а как лечится вот эти, если есть воспаление, как их лечат? Или какие-то специфические болезни, что-то, ну, кроме там опухоли, рака, понятно, что есть? Воспаление селезенки. Да, какие-то вот специфические заболевания селезенки. Y puede ser, hay algunas como patologías, enfermedades especializadas del vaso, cómo las tratamos y si hay inflamación, por ejemplo, del vaso, cómo lo tratamos. Bueno, la osteopatía trabaja sobre la inflamación. Остеопатия работает с воспалением. Si baja, y este órgano, la Этот parte орган, linfática, его лимфатичная часть, es una parte de todo el sistema linfático del это cuerpo. часть всей лимфатической Sí. системы в теле. Hemos terminado. Debe estar esta Мы presión. просто делаем дренаж и все, да? Y yo he terminado. ¿Dónde? Entonces hacemos drenaje y ya está. Con el drenaje estimulas que el bazo trabaje mejor. Ты Claro, sí. стимулируешь и даешь возможность sistema селезенке linfático. и в принципе лимфатической системе. ¿Qué nos puede стимулируешь. también dar señales? Что еще может нам давать Que esto en сигналы? principio la medicina ya lo contempla con las analíticas de orina. Анализ мочи. ¿Sí? Hay ciertas proteínas que cuando Есть empiezan a subir определенные nos está белки. indicando que hay una mala Если función del bazo. они поднимаются, то это нам говорит о том, Sí. что есть что-то с селезенкой. Что они поднимают? Соя. Соя. Inflamación. ВСХ. Да. ВСХ. VSH, son como Hay, por ejemplo, Есть, например, la mononucleosis, мононуклеоз, es la enfermedad del beso que se llama en España. enfermedad del beso. Sí. Это болезнь, которая называется в Испании болезнь Es una поцелуя. enfermedad que a veces los niños la cogen de pequeños, И иногда это та болезнь, которую дети Y la pasan, в ¿vale? маленьком возрасте приобретают и потом передают. Pero se ha visto que muchas patologías de Но adulto было обнаружено также, что много патологий взрослых son людей origen de esta primera infección vírica. имеет свое происхождение вот в этой первой вирусной, как бы условной инфекции. Desde То autoinmunes есть от аутоиммунного fins a problemas a nivel del sistema nervioso. до проблем с нервной системой. Sí, todo esto puede ser Всё una это afectación может оказать воздействие. sí, de pequeño en el bazo que hace que este bazo no trabaje correctamente y al cabo de unos años Например, когда desarrollemos маленький человек был otro что-то tipo de привело к тому, patologías, что эта no solo en el селезенка bazo. перестала работать плохо,
он перестал работать хорошо, и со временем возникла какая-то проблема. Но начало было заложено давно. Sí. Bazo, está embarazada. Bazo. Селезенка. A ver, escucha, un dolor de bazo, Боль в селезенке. cuando tienes un dolor en el flanco Если у izquierdo, вас левый бок тут болит, подреберье, lo más común es que el bazo no da síntomas de dolor. чаще normalmente. всего и обычно селезенка не дает боли De как hecho, таковой. clínicamente, И в клиническом плане el dolor de bazo, боль el селезенки, vaso, которая связана с se селезенкой, conoce como signo de Kerr. сигнотекер, Kerr. знакома и известна как признак Кера. El signo de Kerr es una irradiación hacia el hombro izquierdo, una irradiación de dolor. hacia el hombro izquierdo. Это когда боль распространяется на левое плечо, Solo hacia el hombro izquierdo, только левое плечо, dolor en el flanco izquierdo боль в левом y боку. puede presentar ligeros síntomas de hematoma o no. И может быть небольшая гематома или ее может не быть. Es un signo de urgencia cuando un paciente viene después de un accidente de coche. Обычно такое, когда пациент был в аварии в какой-то, это может возникнуть. ¿Por qué? Por el cinturón de seguridad. Из-за этого ремня безопасности. Vale, por el cinturón de seguridad y si el coche tiene airbags laterales también hay que tener mucho cuidado. Или же если машину в бока стукнули, такое тоже может быть. ¿Qué vais a hacer? Nada. И что вы здесь будете делать? Ничего. Porque o le quitan el bazo o el paciente se desangra. Потому что пациент может кровью истечь, да, может быть El кровотечение. paciente no te va a venir a ti y te va a decir, yo creo que el bazo lo tengo roto. В том плане, что пациент не придет к вам и не скажет, я думаю, что у меня почти порвалась селезенка. Y muy rara vez, И очень Придет и хорошо. muy rara vez, yo he tenido un paciente en el que yo le he dicho, yo creo que el dolor que tienes es porque el bazo. И очень редко, я могу сказать такое пациенту, что я думаю, что у тебя болит, потому что это идет от селезенки. ¿Significa esto Что это que означает? el bazo no nos importa? Sí, sí, nos importa. Это не означает, что селезенка нас не интересует. Por ejemplo. Она нас интересует. Sí, por ejemplo, Например, un bazo, селезенка, por ejemplo, durante periodos de actividad prolongados, de actividad física prolongada, если была очень долго физическая активность, el bazo es un reservorio de sangre. селезенка как резервуар крови. ¿Vale? En la pulpa roja del bazo tiene sangre, glóbulos rojos В frescos. красной пульпе Sí. там есть красные тельца. Que durante ciertos momentos de exigencia И когда, допустим, если человек занимается спортом, если человеку нужны они в этот entre момент, 50 a 100 centilitros, no recuerdo muy bien. сколько-то там литров, 7 литров, El hígado creo que eran 50 a 100. Entre 50 a 100 centilitros de sangre, de glóbulos. 50 и 7 centilitros de glóbulos. Между 50 и 100 Centilitros. миллилитров крови. Вот como la botella. Как полная это? Es un vaso. Es un bazo. Это селезенка фактически наполнена. Eso es como sangre que está dentro del bazo, То есть это та кровь, которая находится внутри селезенки. reservada. Entonces, cuando el cuerpo necesita periodos de exigencia, И если тело в том этапе, на том моменте, когда ему нужно, оно активно, ему нужно больше сейчас, actividad física prolongada, да, когда долго, например, занимается спортом, menstruaciones fuertes en la mujer, например, у женщины это сильная менструация, bajada de la hemoglobina por например, гемоглобин сильно опустился, una anemia. или анемия. Sí, procesos más o menos así que tengan que ver con la disminución, los cambios bruscos de los Те процессы, которые плюс-минус связаны с резкими изменениями, el cuerpo estruja el bazo, literalmente. тело как сдавливает в этот момент селезенку. Entonces, esto puede dar un dolor referido. И это может дать боль, Porque como el bazo está dentro del peritoneo, поскольку селезенка расположена внутри брюшины, pues puede ser que el paciente может быть такое, reciba un dolor en el что hombro у izquierdo, пациента возникнет боль в левом плече, un dolor en el flanco subcostal a la в izquierda. боку, то есть имеется в виду как под ребрами слева, такое возможно. Entonces, clínicamente, В клиническом se плане puede decir que el bazo hay можно hiperreactividad del сказать, что bazo. гиперактивность селезенки привела к этому. ¿Cómo trabajamos esto? Как мы с этим Pues работаем? hay técnicas para el Есть bazo. техники
для селезенки, aunque no vamos a trabajar мы directamente. не работаем все равно напрямую с селезенкой. Vale, y acordaos de esto. И, пожалуйста, помните об этом, Ya lo quiero cerrar. потому что то, что вам говорил Фиан, селезенка, она очень хрупкая. ¿Qué vamos a trabajar? С чем мы будем работать? Для чего? La hemodinámica. Гемодинамика селезенки. Si el bazo está estrujado, no tiene sangre, Если селезенку сдавили, сдушили, и у нее нету крови, vamos a intentar inyectar sangre, ¿no? мы попытаемся сделать так, чтобы кровь туда заходила. ¿Sí? Да? Entonces, por ejemplo, Поэтому, las arterias esplánicas. например, эспланика, Espera, артерии селезеночные. son ramas de qué arteria, por ejemplo. Это ветки какой артерии, например? Del tronco cerebral. Отлично. Trabajaremos Тогда мы aquella будем estructura que работать с está той структурой, encima del tronco serial. которая над чревным стволом. ¿Qué estructura era? Какая структура у нас над чревным стволом? Диафрагма. El diafragma, Пищевод. el esófago, el Желудок, estómago, 12-й песнь. el duodeno, los pulmones, el corazón, Pilares del diafragma. ножки диафрагмы. Ножки диафрагмы. Diafragma es una cosa, pilares son otras, ¿eh? Ножки диафрагмы это одно, диафрагма это другое. Por ejemplo, pero es un trabajo muy vasto, ¿sí? Uno de los trabajos. Это одна из тех работ, одна из тех техник, которые нужно делать. Но я думаю, что когда мы работаем вообще с грудным отделом, с ребрами, с этими всеми движениями, все потихонечку, не прямое, но по-любому имеется. Básicamente. La hemodinámica. Гемодинамика, да. Pero bueno, vamos a dar algo específico. Но мы же должны сказать что-то более ¿O специфичное. no? Или Pero sí. ¿Que habléis del bazo o no? понятно про селезенку? Ahora falta carácter positivo. La importancia, no la sabemos. Natasha pregunta por qué trabajamos con pilares, no con el diafragma, pero con los pilares del diafragma. Otra vez. Экзамен. Серьезно, еще раз? El diafragma es un montón de cosas. Диафрагма – это очень много всего. Si yo trabajo de aquí, yo estoy Если trabajando los pilares. я работаю тут, я работаю с ножками? Тоже, но Там нет широкого примарио. Si yo quiero estirar los pilares, ¿no? А я хочу ножки порастягивать. Entonces yo puedo estirar los pilares. Я могу их порастягивать. Конечно, можно. Es más fácil, ¿no? И это же проще, нет? Aunque sí, puedo trabajar. de Хотя forma- можно работать и снаружи, но Yo quería que me respondierais lo que hay encima del tronco serial. я хотела, чтобы вы мне ответили, что есть сверху чревного ствола. Y como sois muy buenos en anatomía, И поскольку вы настолько классно и отлично разбираетесь в анатомии, que son los Сразу ответили, что diafragma, диафрагма. un и ligamento, вы знаете, что такое ножки диафрагмы, где они проходят, que resulta que es fibroso, no deformable, и el ligamento izquierdo, и вы знаете, что там есть дугообразная связка, которая проходит, да? fibroso, no Фиброзная, deformable, que недеформируемая. cuando hay una caída de И este что ligamento если arqueado, эта дугообразная связка hay опускается, что una происходит? presión del tronco Оказывается serial, воздействие давления на чревный ствол, de los métodos, todo eso. честно. Да. И там еще 7 арок других. Отрасль света аркос там есть. Así me gusta que respondáis así de Вот так, пожалуйста, preciso. отвечайте Pues точно. sois cirujanos manuales, Как entonces это мануальные хирурги. tenéis que ser precisos. Вам нужно быть очень точным. Te pregunto otra vez. Que los hombres me dan miedo. Corre, corre, Сразу corre. я про мононуклеоз. Это вот этот инфекционный мононуклеоз от Эпштейн-Барра вируса? Про него? Mononucleosis es el virus de Epstein-Barr, ¿quieres decir? Yo tengo que decir esto. En serio. ¿Se ha visto casos de gente, hoy en día se está estudiando, Сейчас в наше время было исследовано gente que, por ejemplo, desarrolla una esclerosis múltiple, люди, например, у которых склероз, как он называется? Рассеянный, да, рассеянный склероз. y el origen está en una Происхождение infección было в инфекции de pequeño que no se ha в resuelto. маленьком возрасте, и оно было недолечено.
el proceso agudo ha estado резкий se ha ido. процесс как бы прошел, то есть y luego el cuerpo no ha podido resolver а esto потом тело не нашло способа, как с этим справиться. hasta que el sistema inmune И иммунная система в se ha vuelto какой-то loco момент y empieza a degradar la сошла mielina с ума, миелин начал de los nervios periféricos. разрушаться de los nervios periféricos. от периферических нервов. Sí. А почему врачи не смотрят, смотрят на антитела, да, окей, они есть, причем антитела зашкаливают, но они говорят, ну, ты переболела этим когда-то, и пофиг, что сейчас антитела в 20 раз выше нормы. ¿Y por qué los doctores ven que hay como muchos anticuerpos de algo, pero dicen que es algo como normal? Dicen, tú en cierta etapa tenías esto, por eso tienes muchos anticuerpos, pero puede tener como muchos anticuerpos, porque es como algo normal para ellos. Porque si mal no recuerdo, el Epstein-Barr es un virus muy puñetero, porque puede estar en latencia, sí, puede ser. Потому что, если я правильно помню, вирус Эпштейна-Барра, он очень хитрый, и он может быть латентным. Puede estar en latencia durante un montón И очень много лет он может быть таким. Y le encantan los linfocitos. И ему нравятся лимфоциты B. Entonces, le encantan los B. Ему нравится B. Entonces, lo que pasa es que lo del T, o sea, que es que es inmunología, ¿no? Pero hay un tipo de linfocito que detecta el virus, otro que hace la memoria. Lo replica el... Bueno, es para ella, Ты поняла, что он тебе сказал? entiendo, se atacan los linfocitos B, ¿sí? Entonces lo que hace es que, claro, hay memoria del virus, pero no lo pilla, ¿sabes? No lo llega a pillar. Hay memoria, pero no hace ejército. No hace ejército. Грубо говоря, есть память, но нет борьбы, взаимодействия, если я Es правильно un понимаю. virus que es puñetero, То есть это такой вирус, достаточно хитрый, está en latencia durante muchísimos años, который долго в латентном состоянии, tiene predisposición por linfocitos B, и есть предрасположенность к чему-то там B, лимфоцитам B, puedes tener un montón de anticuerpos, pero si el и virus te очень gusta, много антител, но может мутировать при этом сам ya no te вирус. vale para nada. И тогда уже эти антитела ничего тебе не Aunque te дают. cambie un receptor, ya está, ya no te vale para nada. Камбиум Sí, рецептор. aunque te cambie. То есть, грубо говоря, тебе поменяли рецептор, и уже ничего не работает. То есть все происходит, только это не активная инфекция уже. Entonces todo funciona, pero es como infección que no está activa. Exactamente. Именно так. Hay virus que hacen estas payasadas. Есть вирусы, которые El herpes, хитрят так. el COVID, Да, COVID, herpes, герпес тоже. El hígado, Печень, la gran glándula del cuerpo, большая con diferencia, ¿eh? железа в теле. El hígado es el órgano Это орган más pesado del cuerpo. самый тяжелый в теле. ¿Dónde lo encontramos? Где он у нас En la расположен? cavidad abdominal, В брюшной полости, por tanto está envuelto en peritoneo, поэтому он покрыт брюшиной. pero su ubicación Но его расположение está topográficamente metido dentro de la caja torácica. топографически говоря, расположено внутри грудной клетки. Si vemos un hígado, Если мы с вами una посмотрим, vista на anterior. клетку, это вид спереди. tiene una cara diafragmática, Здесь есть диафрагмальная поверхность sí, y tiene una cara visceral. и висцеральная поверхность. La cara diafragmática sería anterior y superior, Диафрагмальная поверхность это передняя и верхняя. sí, y luego tiene la cara И потом visceral, есть висцеральная que es поверхность, которая задняя, póstero de atrás, inferior. нижняя. Sí, Да? es como un órgano que está así. Это вот орган, который вот так Si идет. tenemos una cara anterior y У superior, нас есть передняя и верхняя se adapta al поверхность, diafragma, которая адаптируется к диафрагме, ¿sí? да? Y una cara inferior И нижняя поверхность para el sistema visceral. для висцеральной системы. Características del hígado. Характеристики печени. Dos lóbulos principales, Две доли, izquierdo y derecho, левая и правая. que son los grandes. Они большие. Luego a nivel posterior encontramos un pequeño lóbulo cuadrado, Есть еще одна небольшая квадратная esto доля. externamente. И это снаружи. Internamente el hígado está tabicado А печень в перегородках en 8 segmentos, на 8 сегментов. funcionales cada uno por separado. Функциональные все, но отделены. ¿Por qué? Почему? ¿Por qué hace esto el hígado? Почему печень это делает? Это единственный орган не двойной. Функции, я так думаю. Функции разных.
muchas funciones diferentes, también se protege de esta manera. Es un tema de protección, Это Sí. защитная porque тема, tiene muchas funciones diferentes. потому что очень много разных функций. Hoy en día documentadas más de 3000, И в наше время даже задокументировано больше 3000 pero en различных. cada uno de los И segmentos в каждом из сегментов es como un hígado pequeño. это как отдельная маленькая печень. Por sí solo podría funcionar. И сам по себе этот сегмент, он также может Y функционировать. esta tabicación И вот эта вот перегородка, sirve como protección он выступает как, они выступают защитой. para todo el cuerpo. Для всего тела так. ¿Por qué? Почему? Porque todo lo que entra Потому что все, что входит, va al hígado. оно идет в печень. ¿Sí? Todo el sistema de recolección de sangre Вся система del sistema сбора digestivo крови из va al hígado. пищеварительной системы идет к печени. Si yo como un tóxico Если я токсин какой-то съел, muy potente, и он очень сильный, el hígado печень puede morirse, может умереть, ¿sí? Puede sufrir esto может страдать, sin dañar todo el cuerpo. но при этом не повредить всему остальному телу. ¿Sí? Por tanto, si el hígado está Если dividido en 8, печень разделена на segmentos, 8 сегментов, cada segmento será funcional por каждый sí solo, сегмент будет con todas las функционален funciones. сам по себе, со всеми функциями. Si entendemos esto, Если вы это поймете, podemos entender la distribución interna del hígado. понять внутреннее распределение Sí. печени. La vena porta entra Воротная вена входит y se ramifica en 8 principales. на 8 первичных частей разветвляется. ¿Sí? La arteria hace lo mismo. Артерия делает точно так же. И желчный продукт. И vesícula, producto biliar también. Sí, Да. hace lo mismo, pero Делает то же lo самое, explico но объясню. para que se entienda. ¿Qué hay en el hilio hepático? Что у нас будет располагаться в воротах печени? ¿Qué hay en el hilio hepático? Что есть в воротах El hilio печени? hepático lo hemos dado. Ворота печени мы проходили. ¿Qué hay en el hilio hepático? Что у нас есть на воротах печени? ¿Qué estructuras encontramos? Какие тут структуры расположены? Связки. Лигаменты. Es un ligamento. Это связка ¿Sí? изначально. Es un engrosamiento de peritoneo. Это уплотнение брюшины. Pero por dentro Но внутри pasan unas estructuras. проходят ¿Cuáles? структуры. Какие структуры проходят внутри? Вена порта, hepática. Vena porta. Воротная вена. ¿Qué más? Hepática, de hecho. Печёночная артерия. Arteria hepática. Да, печёночная артерия. Hepática. ¿Y qué más? Ты сказала? Ну и нервы. Нервы, вагу. El nervio, el vago. No, el nervio hepático, dice. ¿Qué más? Что еще? Лимфатические Cava протоки. inferior. ¿Cómo? Vena cava inferior. No. Желчные протоки. ¿Qué entra por el hilio hepático? Conducto biliar. Hay conducto biliar. Желчный проток. Muy bien. El colédoco, ¿no? Ну, холедом, даже общий желчный проток, да? Por tanto, Поэтому hay dos entradas есть два входа y una salida. и один выход. El colédoco Холеда, sale. он выходит. Por tanto, Поэтому, una vez entra как только la arteria y la vena, артерия и вена вошли, se divide разделяется en 8 segmentos. на 8 ¿Vale? сегментов. Да? ¿Sí? Да? Luego, vamos a hablar de los sinusoides hepáticos. С вами говорить про печёночные синусоиды. ¿Qué son los sinusoides Что hepáticos? такое печёночные синусоиды? La unidad funcional. Это функциональное единство, Sí. функциональное соединение. Llega una arteria pequeña Сюда заходит que se va маленькая ramificando. артерия, которая будет разветвляться. Tiene esta forma, Она вот такую форму имеет. ¿vale? Tiene la vena У нее есть вена, y en medio que tiene а посерединке что есть? un sistema de recogida. Система сбора. Por tanto, la sangre Поэтому кровь irá pasando por todo el tejido проходить через всю вот эту ткань hepático печёночную. y esto tendrá un sistema de drenaje Здесь будет система дренажа para captar. для того, La чтобы bilis. выхватывать желчь. Por tanto, tendremos Поэтому
dos sistemas que entran, две системы, которые Sangre входят, y, кровь y vena и вена, con las sustancias, субстанциями, ¿sí? Y un sistema de salida, система выхода, el colédoco. колледор, да, Con la bilis. общий проток с желчью. Esto hasta aquí. И оно идет до сюда. Luego, ¿qué pasará? Потом что будет Que происходить? todos los puntos de recogida Все точки сбора centrales центральные de todos los sinusoides со hepáticos всех печёночных синусоид, irán hacia arriba. они пойдут вверх, Se irán encontrando, и они будут встречаться на ¿sí? Hasta коридоре. formar dos grandes venas, Пока они сформируют две большие вены, una para cada lóbulo, одна для каждой доли. y lo va a volcar a dónde? A la vena cava. Куда они будут идти? В полую вену. Ahora sí, Вот теперь, la sangre ya está metabolizada, теперь уже кровь метаболизирована. ¿sí? Por tanto, por el exterior del sinusoide Снаружи синусоиды llega sangre arterial идет артериальная кровь. para los hepatocitos, Для гепатоцита la sangre кровь, del sistema porta, воротная система. sangre que se tiene que tratar, Это та кровь, которую надо лечить условно. y en medio И посередине se irá canalizando, будет канализация. ¿sí? La sangre venosa tratada para llevarla al corazón. Будет венозная кровь уже полеченная условно для того, чтобы потом ее вести в ¿Sí? сердце. Por tanto, la sangre venosa Поэтому венозная кровь, que viene del intestino, которая идет от кишечника, tratada, уже излеченная, habrá hecho su mecanismo. там уже свой механизм прошел. ¿Qué hace el cuerpo? Что делает тело? ¿Qué hace el hígado? Что делает печень? Coge los tóxicos Берет токсины y los mete ahí. и их туда направляет. Y lo drenamos otra vez, И потом ¿a dónde? снова их дренирует Al куда? sistema digestivo, Пищеварительную систему. para eliminarlo. Для того, чтобы вывести. Función número 1 de la bilis, Номер один – желчи. eliminar, Выведение. eliminar basura. Выведение, грязи. Синусоидного. Почему, когда она опять возвращается в кишечник, она не начинает двигаться в круг? Почему она первый раз возвращается в печень, фильтруется и потом выводится? Porque cuando vuelve en el intestino no va en un círculo. ¿Por qué la primera vez hace esto y después cómo cambia? Porque ya ha cambiado, Потому что она уже поменялась. ¿sí? O sea, el hígado tiene muchas enzimas. У печени много энзимов, ферментов. Да? ¿Qué hace la enzima? Что делает фермент? Transforma algo Трансформирует что-то, añadiéndole добавляя una molécula. молекулу. Tú imaginas que tienes un tóxico que el cuerpo no reconoce. Есть у тебя токсин, и его тело не знает. Es muy pequeño, Он очень lo маленький. absorbes, Ты его всосал. va al hígado y el hígado dice, Он esto es идет un в tóxico, печень, печень no lo говорит, quiero. это токсин, я этого не хочу. Le meto una tarjeta Ему дали карточку, que lo identifica которая его идентифицирует como algo que tiene que seguir pasando. как что-то, что должно идти туда ¿Sí? Le дальше. va poniendo tarjetas. И ему дают карточки. ¿Sí? Да? Sulfato, Трисульфат, gluconilización, глюка... grupo metilo. Группа ¿Sí? метиловая. Cada grupo То есть enzimático каждая группа del ферментов hígado печени, añade a esta molécula una cosa, она добавляет к этой молекуле какую-то штучку. la identifica Ее идентифицирует. como una molécula, luego el intestino que no tiene que absorber y la deja pasar. молекулу, и потом кишечник не будет ее Sí, всасывать, es como un она tratamiento. ей пройти. No siempre ocurre esto. И это не всегда A происходит. veces hay, por ejemplo, se habla de que la química que tomamos Например, con los говорят, medicamentos, что химия, которую мы принимаем вместе с медикаментами, sí, el hígado mucha no la sabe tratar. очень большую часть этой химии печень не знает, что с ней делать. ¿Qué hace el hígado? И что она делает? La vuelve a tirar al intestino. Снова в кишечник ее La vuelve a absorber. добавляет, снова всасывает. Dice, hostia, otra vez. И потом La vuelve a tirar. Снова ее туда. Otra vez. Снова. Y al final dice, vale, pues le pongo algo А в конце говорит, ну я ей хоть что-то дам, какую-то. para que cuando vaya sangre, Чтобы потом, когда она пошла в en vez de почку, volver a mí, se vaya al riñón. чтобы вернуться ко мне, чтобы она вышла в почку. Y lo elimina el riñón. И тогда почка будет ее выводить. ¿Entiende? Это понятно? Говорят, что если нарушена вторая фаза детоксикации печени, насколько я понимаю, вот это как раз и есть. Что это провоцирует разные гинекологические заболевания. Dice cuando segunda fase de la intoxicación. Perdón. Dice que cuando segunda fase de la limpieza del hígado está como dañado, si ella entiende bien es esto,
Entonces esto puede provocar ginecológicas болезни, diferentes enfermedades ginecológicas. Y de muchos otros tipos. И других различных типов. ¿Por qué? Почему? Porque el hígado no solo tiene que metabolizar Потому что печень должна не только метаболизировать lo del intestino. то, что из кишечника. Le llega una arteria hepática Ей, смотри, идет печеночная артерия con hormonas с propias, собственными гормонами, por ejemplo los estrógenos. например, эстрогены. ¿Me entendieron o no? Понимаешь? Claro, hay que tratar todo esto. И все это надо что-то с ним делать. ¿Sí? Si hay la fase 1 y la fase 2 Есть фаза 1, фаза 2. de detox del hígado. Детоксикации, Sí. да, очищения. Y son embudos, И это воронки. embudos enzimáticos. Воронки ферментов. La fase 1 es un embudo principal. Один – это первичная воронка. Hace este proceso de И añadirle algo. Вот этот процесс добавления. Y luego empieza la fase 2, А потом начинается фаза que hay 2. varias, И hay их varios много. embudos. И есть различные воронки. Uno es la sulfatación, Одна – это сульфатирование. la otra es la gluconorización, da Вторая – igual. это глюкона, Наташа помогает. Hay otra y hay otra. И потом еще, и потом Sí, еще. claro. Si, Да? si tengo un problema aquí, И если у меня проблема тут, aquí también tendré un problema ya. здесь у меня тоже будет проблема. Esto puede pasar. И такое может быть. Pues luego también puede pasar que tengo un problema aquí. Но может быть такое, что проблема Por tanto, здесь. esta función Эта функция Ya no se está haciendo correctamente. уже неправильно выполняется. Но говорят, что одно из важных здесь моментов – это запоры. Потому что если есть запор, эстрогены во второй цикл включаются, и так бесконечно. Dicen que una cosa importante en esta situación son estreñimientos. Si hay estreñimientos, dicen que estrogen возвращается, Эстрогены que опять estrógeno возвращаются в vuelve печень, и otra vez al hígado y ahí como un retorno. Но если у него уже есть как бы маркер, что оно должно вывестись, почему оно опять включается? Pero si ya tiene esta tarjeta que tiene que salir, ¿por qué otra vez viene? Sí, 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 contesto. Давайте экзамен Наташи. Экзамен, да. A ver, yo te contesto. Cuando el Я estrógeno Когда эстроген se utiliza, ¿sí? используется, El estrógeno tiene que volver para metabolizarse, эстроген должен вернуться Y для того, el чтобы hígado метаболизироваться. tiene que Печень excretarlo. должна вывести потом. Entonces, ¿cómo lo hace? Как это происходит? Normalmente lo hace a través de la bilis. Обычно через желчь. Vale, a través de la bilis. Через желчь. Hace un proceso, que ahora no recuerdo cómo se llama. И там есть процесс, не помню, A говорит partir de ahora puedes grabar. точно, как называется, вот теперь Entonces, de ahí lo que начинается. hace es que va por el intestino. Так вот, он идет по кишечнику. Dentro del intestino Внутри hay un кишечника grupo de bacterias там есть бактерии, que están, ¿cómo decirlo?, especializadas которые, ну, сможем нас сказать, специализируемые en coger el estrógeno este que ya el hígado ha detoxificado, для того, чтобы ¿sí? взять тот эстроген, ha который печень roto en estradiol, уже en детоксифицировала, estradiol и hidrolizado, потом превратить его эстрадиолом estradiol hidrolizado, в ¿sí? какой-то, да, в Estradiol, эстрадиол. sí, en estrol, estradiol, sí, diferentes procesos químicos que no quiero liarlos. porque Он no- говорит, не хочу запутывать, но разные разновидности, да? Pero cuando ya llega al intestino estas bacterias, Но когда эти бактерии доходят до se conoce кишечника, como el estropoloma. эстрополома, возникает строполома. Cogen parte de este estrógeno, de estos То есть estrógenos, берется часть этого эстрогена, metabolizan, метаболизируется usan una parte para ellas и используется часть для y них, la otra а другая часть la envían otra vez al torrente. снова направляется в поток. Digamos que el cuerpo vuelve a resolver ese estrógeno. И тело снова берет этот эстроген. Lo vuelve a enviar al hígado para reconvertirlo И снова de nuevo. направляет в печень для того, чтобы снова начать Durante el использовать. proceso de detoxificación del estrógeno, digamos que pasan como varios procesos. И мы говорим, что в процессе детоксикации эстрогена Dos происходят fases. различные процессы. Там две En фазы. el hígado Печень. En el hígado. y una fase en el intestino. И одна фаза в ¿Qué кишечнике. ocurre cuando hay parte del estreñimiento esto? Например, что происходит, если есть запоры? Pues que como hay un metabolismo mucho más lento, Поскольку метаболизм намного более uno de медленный, los metabolitos que utilizan estas Así. bacterias, que crean estas bacterias del estroboloma,
uno de los metabolitos, Один los из residuos, метаболитов, uno de los metabолитов, да, uno de los дальше. residuos que crean estas bacterias. Один из отходов, которые создают эти метаболиты, Ahora no recuerdo el nombre, te lo puedo buscar. тоже не могу, ну не помню точно название, сейчас могу найти. Digamos que vuelve a entrar al torrente sanguíneo. Он снова возвращается в кровоток. Entonces crea como una especie de falso estrógeno. И это как создается ложный эстроген. Esto llega arriba, Оно доходит oye, до верха, no до crees системы estrógenos, ya нервной, tenemos и начинают давать сигнал, не создавая ciclo, эстроген. un ciclo И потом начинается que se такой как puede цикл, llamar como dominancia estrogénica. и это называется как доминантностью, да, Entonces hay un desbalance эстрогенным en los доминированием. niveles estrógeno-progesterona. И тогда уже уровни эстрогена, прогестерона меняются. Ya puede ser por metabólicamente del hígado И это может быть метаболизм печени, o también por el intestino. или может быть проблема в кишечнике. Ahí tienes una de las fases de Вот desintoxicación. такие фазы детоксификации. De esto tenemos que estar. Sí, pues. Gracias, no me vuelvo a sentar. Pero porque eso hace poco de salud femenina lo tengo claro esto. Entonces el hígado es el órgano Поэтому печень más grande, – это está орган, lleno de sangre, он больше, он función наполнен кровью, digestiva, функция función пищеварительная, sistémica, muy importante системика, системная функция para muchas otras cosas del cuerpo. для огромного другого количества других вещей в теле. Todos los cambios moleculares al final tienen alguna intervención ahí. Все изменения молекулярные имеют в себе работу печени. ¿Y qué ocurre? И что происходит? Que todo tiene que entrar por aquí. Все должно войти тут. ¿Sí? Claro, si tenemos Если у нас una distensión abdominal, растяжение живота, ¿cómo está la presión? что будет с давлением? Nada, floja. ¿Sí? Y esto es una tubería И эта трубка, que tiene que succionar sangre. которая должна всасывать. El hígado es una esponja. Печень – это губка. ¿Sí? Si hay demasiada presión, no recibe Если sangre. много давления, то там не получает она кровь. ¿Sí? O se hace de manera Или dificultada, ¿vale? ей будет сложно. Entonces, Как вот. dos lóbulos, 8 segmentos. 8 сегментов. ¿Sí? Se entiende. Это понятно? Dos caras. Две поверхности. ¿Dónde está el ilio? Где ворота будут? En la cara posterior На задней поверхности, inferior. нижней. ¿Sí? Да? ¿Qué encontramos en el ilio? Что у нас в воротах? Arteria, Артерия, vena, colédoco. и общий Sí. желчный пузырь. Hemos dicho que el hígado es intraperitoneal. Что печень, она внутрибрюшинная. Es completamente intraperitoneal. Она полностью внутрибрюшинная. ¿Почему? Почему нет? Она же прилегает к диафрагме. Porque está como conectado con el diafragma. Muy bien. Отлично. Está conectado, Она соединяется с диафрагмой, pero realmente es lo mismo. но на самом деле это то же самое. ¿Sí? Nunca han estado То separados. есть они никогда не были отделены. Se habla de ligamentos Там говорится про связки entre el hígado y el между diafragma. печенью и диафрагмой. Pero ¿cómo puedes diferenciar una cosa que nunca ha estado separada? Здесь что-то, как бы сказать, что это что-то различное, потому что оно никогда не было разделено. Las células del diafragma Клетки forman el диафрагмы, hígado. они сформировали печень. ¿Sí? Por tanto, la sustención del hígado, Подвешивание, Es el diafragma. поддерживание печени – это ¿sí? диафрагма. El mismo diafragma Та же диафрагма, tiene el hígado debajo. которая, диафрагма имеет вот так вот внизу под собой печень. Как зонт, немножко зонт. Es como paraguas Y los hierros. Sí, ¿sí? hierros, sí. Una cosa sin la otra. Да, одно без другого не работает. ¿sí? Entonces, relaciones Поэтому взаимосвязи directas o indirectas. прямые и непрямые. ¿Sí? Directas, el Прямые. aparato suspensorio Подвешивающий аппарат del hígado, печени ¿sí? Con los diferentes ligamentos с que veremos. различными связками, про которые мы еще будем говорить. Muy importante su Очень inserción, важно прикрепление ¿sí? ее Su relación con el ombligo, с пупком. ¿sí? Y luego veremos por debajo Потом мы увидим, что внизу relaciones
pero no ataduras. Мы говорим связи, но это не прикрепление. ¿Sí? ¿Qué tenemos? Tenemos el hígado como el primer órgano debajo del diafragma. Как первый орган под диафрагмой. ¿Sí? Sí. Да? Es la zona del abdomen con más presión negativa. Зона живота с большим отрицательным давлением. Los órganos están en relación al hígado, Органы, которые связаны с печенью, dejan una imprenta en el hígado. они на печени оставляют свой отпечаток. ¿Sí? Да? Plexura cólica, Ободочная riñón, почка, la vesícula, пузырь, parte del estómago. часть желудка. ¿Sí? Ubicación. Расположение. Debajo del hipocondrio derecho, Под правым подреберьем, el epigastrio, эпигастрий, incluso una zona que invade el lado izquierdo. ¿Sí? И у нас зона ¿qué? Invade el hipocondrio izquierdo. Зона, которая заходит на левое подреберье. Cuando en la rotación embriológica Когда у нас была эмбриональная ротация, decimos que hay una rotación hacia la derecha. мы говорим с вами, что была ротация направо. El hígado va a la derecha, Печень идет направо, el estómago a la izquierda. желудок идет налево. Sí, pero realmente uno se pone delante del otro Но на también. самом деле одно идет как бы впереди другого. El hígado tapiza el estómago. Покрывает желудок. ¿Sí? Да? Vale. Здесь мы видим реальную печень. O sea, se habla de un órgano duro, И говорят о ней как о твердом органе. ¿sí? Y es duro porque está lleno de sangre. И она твердая, потому что она наполненная кровью. ¿Sí? Si no pierde esta densidad. Ну, и за счет этого она не теряет свою такую как плотность. Pensad una cosa, И подумайте об одном. el peso del hígado Вес печени puede llegar hasta los 3 kilos. может доходить до 3 кг. ¿Sí? ¿Esto es un problema? И это проблема? Это индивидуально. Здоровая печень или какая печень? Или задусана ума? Exacto, el hígado sano no. Да, вопрос в этом, здоровая ли печень. Ну, то есть она может быть жиром покрыта, или она может быть Puede estar cubierta con grasa. ¿Por qué no es un problema? ¿Por qué no es un problema? Почему это не является проблемой? Por la presión negativa. Потому что есть отрицательное давление. Si tengo un órgano pesado, Если у меня есть тяжелый орган, pero está dentro de una cavidad funcional, но он внутри функциональной полости, ¿sí? Está sujetado por presión negativa. он за счет этого отрицательного давления подвешен. Para el cuerpo, este órgano pesa menos. Для тела этот орган тогда весит меньше. ¿Sí? Se hace un vacío, Получается, что такая как опустошение внутреннее, ¿sí? Y hace que este órgano, pues, и это приводит к тому, ¿sí? ¿Qué más? что еще? ¿Qué estamos viendo? Что мы видим тут? Los dos lóbulos hepáticos, Две печеночные ¿sí? зоны. El ligamento que lo une, Связка, которая соединяет диафрагма, к диафрагме, y присоединяет, entre el lóbulo izquierdo и между левой y el derecho и правой se долей forma un repliegue de peritoneo. формируется вот такая складка Sí. брюшины. Es el único meso Это единственная брыжейка, que hay a nivel anterior en el cuerpo. которая есть на переднем уровне Sí. тела. Es un remanente, Это остаток ¿sí? De cuando había alimentación. того момента, Dentro когда del было útero. питание Sí. внутри матки. Si hacemos un recordatorio, Если вы, la sangre de la placenta то кровь плаценты pasaba por el hígado, проходила через печень, por aquí abajo, вот здесь внизу, hacia atrás назад, y hacia arriba hasta el а corazón. потом вверх к сердцу. Era la vena Это umbilical. вена пупочная. La vena umbilical, Пупочная вена, ¿sí? Cuando se oblitera, cuando se когда corta, она облитерируется, se когда seca. она обрезается, она потом y засыхает. forma un ligamento. И формируется Potente. связка, сильная, Sí. плотная связка, редонду, Forma el ligamento redondo круглая связка. y luego lo que queda, И que es потом то, что la остается, doble hoja, это вот этот двойной el meso, брыжейка. forma el ligamento И falciforme. здесь формируется серповидная ¿Sí? связка. Por tanto, el peritoneo parietal Поэтому брюшина del lado пристеночная derecho с правой y el стороны peritoneo parietal del lado и с izquierdo левой стороны пристеночная брюшина, se encuentran они находят y van hacia el друг друга hígado. и идут к печени. y luego que se forma aquí, А потом что формируется вот тут? el peritoneo visceral del hígado. Висцеральная брюшина печени. ¿Sí? Да. La cápsula de Gibson. Капсула Глисона.
La cápsula de Gibson Капсула Глисона. es el peritoneo visceral del hígado. Это висцеральная брюшина печени. ¿Sí? Por tanto, Puedes otra vez. sí, lo mismo. То же самое. Esto es el ligamento redondo. Это круглая связка. Une la parte inferior Соединяет нижнюю часть del ligamento falciforme серповидной связки del hígado al ombligo. к пупку. ¿Sí? Y luego, ¿qué tenemos? Потом что есть? Tenemos el ligamento falciforme, Серповидная связка. que es simplemente la zona de reflexión del peritoneo. Просто как зона, где сложилась брюшина. Si quitamos el hígado de la cavidad, Убрать печень из полости. tenemos у нас dos peritoneos parietales пристеночные internos брюшины внутри, que envuelven la pared. которые покрывают стенку. Y en la zona anterior И на передней зоне se forma un repliegue. формируются вот такие складки. Y el peritoneo envuelve el hígado И брюшина покрывает печень y forma la cápsula de и Gibson. формирует капсулу Глисера. ¿Sí? Да? Y envolverá todo esto. И volverá Y envolverá todo el hígado. покроет всю печень. Menos la zona del ilio Кроме зоны ворот. y la zona superior del hígado. И кроме верхней зоны печени. То есть вот эта капсула Глисона, она как бы происходит от серповидной связки? Entonces la cápsula de Gleason viene del ligamento falciforme. Sí, o sea, aquí es donde se repliega. Es que es lo que quería decir ahora. Это то, что я сейчас хотела сказать. Да, но Estamos explicando мы y cuando explicamos separamos. объясняем, и когда мы пытаемся объяснить, мы делим на части. Este es el problema de la anatomía. И это же проблема анатомии. Separamos el órgano Мы отделяем орган de su fascia, от его por ejemplo. fasции, например. Peritoneo visceral. Брюшина висцеральная. Parece que es una camisa Кажется, что это как одна que le pongo al hígado. рубашка, условно, ¿No? футболка, Parece que hace esto. которую я надела на печень. Yo cubro el hígado. Я взяла и покрыла печень. ¿Sí? Y no. Но нет, Que peina el hígado. La piel кожа del hígado печени es el peritoneo visceral. это висцеральная брюшина. Sin el peritoneo, Без брюшины el hígado печень no funciona. не функционирует. Le quitas la piel. Ты убрал кожу. ¿Sí? El peritoneo y el hígado Печень, forman una unión. они, Es lo mismo. это как бы одно и то же, они совместно. ¿Sí? Por eso la anatomía es dividir, cortar. А анатомия, конечно, делит и разрезает. но Por tanto, el hígado, el печень, órgano, сам орган, no se puede diferenciar его нельзя отделить del ligamento от связки frénico hepático диафрагмальной o triangular, или треугольной, o coronal o или ligamento конечной, или o peritoneo связки, или брюшины, parietal. Es todo lo mismo. Это все одно и то же, ¿Sí? да? Pero Но por presión del entorno, unas células se especializan en hacer una cosa есть u otra. просто клетки, которые больше специализируются на одном Sí. или на другом. Esto es la parte interesante aquí. И это интересный момент здесь. El abordaje lo podéis hacer desde muchos sitios. Вы можете с многих разных мест достать условно до печени. Una sola fascia. Но мы только, мы это одна фасция. Мы знаем. Это не наверное, но нам сказали. Para equilibrar el asunto, ¿vale? Это так, чтобы выровнять ситуацию. El yin y el yang. И ¿Sí? Entonces, ¿qué es la cápsula de Gibson? так вот, что такое капсула Глисона? Es peritoneo visceral. Это висцеральная брюшина. ¿Sí? El peritoneo, Брюшина perdón, el hígado sin peritoneo без брюшины no es funcional. не является функциональной. Sí. Pero bueno, lo vamos a describir un poco, ¿vale? Но мы немножко ее будем описывать. ¿Qué encontramos? Что мы здесь находим? Sujeciones importantes del hígado. Важные места в печени. Sí, encontramos, hemos dicho, ligamento falciforme, Серповидная связка, ligamento redondo. круглая связка, Luego tenemos a nivel superior на верхнем уровне lo que sería el ligamento coronal, венечная,
alrededor de todo el hígado, вокруг всей en печени, relación con el diafragma, которая будет связана с диафрагмой. que es un engrosamiento de Это peritoneo, уплотнение Sí. брюшины para aguantar el peso del для того, hígado. чтобы держать вес Y брюшины. luego en las puntas forma un triángulo, На краях формируется треугольник. ¿sí? El ligamento triangular, Это izquierdo y derecho. треугольная левая и правая Sí. связка. Lo que es el entorno, Само окружение, que es el ligamento coronal, связка el ligamento и triangular, треугольная. si lo rompemos Если мы их разрежем y lo separamos del и diafragma, отделим от диафрагмы, veríamos un área мы увидим зону, que es el área desnuda. которая называется del hígado. голая или внебрюшинная Sí. зона печени. Vamos a decir que el diafragma Диафрагма forma la cápsula del hígado формирует капсулу печени, donde no hay peritoneo, там, где не будет брюшины. ¿sí? Es su capa protectora. Это как защитный слой. Esto sería Это la zona del ligamento redondo, зона круглой связки, ¿sí? Y vemos cómo и мы se видим, continúa как продлевается por atrás сзади hasta el ligamento coronal, и пока не дойдет до венечной связки. ¿sí? Да? Hace lo mismo, Делает pero то por же atrás, самое, но только сзади. ¿sí? Да? Eso serían las instrucciones potentes del diafragma, ahí del diafragma, del hígado con Это el плотное diafragma. прикрепление ¿Qué más печени tendríamos? к диафрагме. Что еще у нас есть? Esta zona que encontramos aquí, В этой зоне что мы находим? Желчный. La vesícula Проток. entonces la vesícula y el colédoco желчный и общий желчный проток. forman lo que será el lienio hepático. То, что мы называем воротами печени. Por tanto, si hay un ligamento potente Поэтому, если здесь есть que envuelve el плотная lienio связка, hepático, которая покрывает ворота ¿con qué печени, más se va a relacionar? El hígado. еще будет иметь связь печень. A ver si alguien lo adivina. Может, кто-то скажет. El páncreas, el duodeno. No lo sé. Я не Crees. знаю, как вы думаете? El estómago y el Ну, duodeno. там вообще поджелудочно, потому что там есть проток Панкреас, поджелудочный. porque hay un conducto pancreático. А нет, 12-перстный, нет, No, нет, да, duodeno, 12. duodeno. Duodeno, ligamento hepatoduodenal. 12-перстная. Есть связка печёночная, El ilio. 12-перстная. El ilio Ворота, sigue este conducto, они идут по вот этому que es el протоку. colédoco, Это халеда. y en esta zona И в этой зоне forma el ligamento hepatoduodenal. формируется связка печёночная ¿Sí? 12-перстная. ¿Dónde va a unir Где будет соединяться? entre D1 y D2 Там, где будет соединение между D1 и D2, con esta parte hepática? она будет соединяться с вот этой частью печени. ¿Sí? Да? Ok. ¿Puede preguntar? Sí. Желчный. La vesícula biliar. Загиб желчного, он больше приобретенный или врожденный? La curvatura de la vesícula biliar. ¿La? Curvatura, ¿sabes? El codo. Sí, el codo. Sí, discriminación. ¿Es algo adquirido o es algo congénito? Puede haber casos congénitos, Могут быть случаи врожденные, pero mayoritariamente но в большинстве случаев la falta de función de la vesícula функционирование в желчном sí es adquirido. приводит к тому, что оно 100%. приобретенное. 100%? 100%. Это больше формируется от застоя желчного? Esto желчного? aparece más por una congestión de la bilis, Por una falta de contracción de la vesícula, из-за недостаточного сокращения, por una mala желчного, circulación de la vesícula. из-за плохого вот этого вот кровотока, Sí. пропотока, да, в желчном. Сфинктер 2. Causas Причины puede ser могут быть, porque realmente la vesícula tiene mucha presión, потому что, например, желчный много El hígado давления получает, no le permite и печень не дает ему, mover, no se mueve el hígado, то есть не двигается нормально. por tanto la vesícula está así. Поэтому желчный Sí. будет вот такой. Y por mucho que intente Как contraerse, бы он не пытался сокращаться, no hay una buena circulación. нету хорошего de la потока, bilis. да, желчного. ¿Sí? Puede ser por un problema Может быть из-за проблемы esfínter de Oddi, и с ¿sí? сфинктером Оди. Si el esfínter está cerrado, Если сфинктер закрыт, la bilis no puede salir. желчь не может выйти. ¿Sí? Puede ser metabólico, Может быть метаболическая Por la причина, alimentación. из-за питания. si hay algo, algún alimento que estimula la bilis, pero yo no tomo este alimento, стимулирует желчь, но я при этом не la bilis no se ем contrae. этот Sí. продукт, то, соответственно, желчь El hígado- желчный не сокращается. Si vemos aquí, la función hepática Если вы посмотрите вот здесь, genera bilis, la porción hepática, la función hepática Мгм.
genera bilis. функция печени генерировать желчь. Y esta bilis va drenándose. Желчь будет дренироваться. Y la vesícula es un almacén. А желчный это как склад. Y yo, no hace nada más. Всё, он больше ничего не делает. Guardo la bilis para cuando llegue mucha Хранит, grasa, складирует желчь, чтобы deshacerla, потом, когда зайдет много emulsionarlo. жира, он мог его растворить условно. Pero si no llega grasa, Но если жир не попадает, sí. Dieta americana de hace 10 años, ¿no? диета американо, Sí. Диета американская, которая была популярна лет 10 назад. Dieta, la típica dieta light, ¿no? Que se ha Dieta light. popularizado. Диета лайтовая. Pepsi light, Pepsi Coca-Cola light, Coca-Cola light, sí. Y yogur light, йогурты light. sí. Pues la falta de grasa Недостаток жира hace que la vesícula no se contraiga. приводит к тому, что желчная не сокращается. Va saliendo bilis, Желчь и выходит, porque esto es un almacén, pero потому что это склад. el hígado puede drenar directamente Печень может en el duodeno, дренировать. va saliendo bilis, Желчную, pero la vesícula no se contrae. а желчный, но не сокращается внутри этого. Se forma un lecho, como un lecho de fango, Терена. arcilla, Vale. ¿vale? Формируется такое, как озеро из глины, что ли. Sí. Такое. Si no hay circulación, То есть, если нету el culo se va apretando. то все ¿sí? давит больше, давит. Cuando tienes una maceta, una planta, Ага. Sí. Если у вас есть какое-то растение, tú al principio tienes mucha tierra и вначале у вас много земли, y le vas tirando agua и вы добавляете воду, y la tierra se va compactando. и вода как компактная, Sí. земля более компактная Y становится. llega un momento en que tiras agua y el agua Приходит se queda момент, arriba когда вы льете воду, и вода остается сверху. y al cabo de una hora baja. Через Sí. час она Cuando se ha humedecido, и когда она станет более Sí. влажная, pues esto es lo que pasa en la vesícula. такой же принцип происходит. Si no se estruja, si no trabaja, Если он не работает, если он не сокращается, se forma un lodo, формируется ¿qué? un lodo, una arcilla. Ага, ну, Осадок. формируется Sí. Застой. Застой. Застой, типа сланж говорят. Сланж. Вот такое говорят медики. Застой получается. застой. Es como congestión, sí. El líquido se endurece. Затвердевает. Это тоже приводит к развитию полипов в Eso желчном. también puede provocar los pólipos, Камни aparición de los pólipos в слюне. Claro, piensa una cosa, Конечно. la bilis Желчь, no siempre es igual, она не всегда одинаковая. contiene diferentes sustancias Она состоит из разных y puede субстанций. ser agresiva para el epitelio, Она может быть агрессивна для эпителия. ¿sí? Y hacer un daño, И она может вредить. y este daño formar un pólipo, Из-за этого может сформироваться полип. ¿entiendes o no? Понимаю. Diferentes sustancias. То есть камни больше формируются от застоя, Entonces las piedras aparecen más а por la полипы больше congestión, от y los среды pólipos самой más del желчи. medio, Por el entorno. Да, из-за окружения. в общем. Sí, sí. То есть это две разные. Entonces, estamos en los métodos de sujeción. Мы с вами были на методах подвешивания. ¿Sí? ¿Se entiende? ¿Eh? Esta zona del ilio, Вы поняли вот эту зону ворот? aquí, Да. a nivel posterior, Здесь formará el ligamento сформируется hepatoduodenal. связка печёночно-двенадцатиперстная. ¿Qué más? Что еще? Una relación muy importante Очень важная que tiene el hígado. взаимосвязь, которая есть в печени. ¿Qué pensáis? ¿O no pensáis? Еще раз повтори. С каким органом она связана или что? Он про органы с каким Pregunta sobre las vísceras. Sí, sobre las relaciones del hígado. Hemos dicho, Мы с вами говорим. viendo la imagen, las relaciones que tiene, Видя вот эту картинку, los lóbulos hepáticos son intraperitoneales, и мы видим, что Se доли mueven. печени, они внутри брюшины. con los otros órganos, Они двигаются вместе Con el diafragma, с диафрагмой, con el с riñón, почкой, con la flexura cólica, с углом con ободочным, el duodeno, 12-перстной, con el estómago. с желудком. Ok, Окей. entonces hemos dicho, Мы с вами говорим, todo esto es intra, что все это внутри, no tiene ligamentos. у него нету связки. Luego tenemos, ¿qué ligamentos tenemos? Какая связка у нас здесь? Coronal y dos Двенечная triangulares. и две треугольные. El sistema de sujeción. Система подвешивания.
Y luego teníamos Потом el ligamento у falciforme, нас есть серповидная que lo связка, relacionaba con qué? которая связывала с чем? Con la parte anterior. С передней частью. ¿Sí? Да. El ligamento redondo con la parte, con la parte umbilical. С пупочной связкой. С частью, Luego, пупочной частью. La zona del ilio Потом зона ворот se relaciona con qué? связана с чем? Печёночная 12-перстная связка. Лигаменто эпатодоминали и Muy bien. додер. ¿Y qué nos queda? И что у нас осталось? Печёночно-почечная. Эпаториналь, No. El riñón deja una imprenta, оставляется En el hígado. след на печени. la cápsula, no, la fascia renal Почечная фасция, se relaciona con el peritoneo visceral del она hígado. связана с Pero hay мышцами deslizamiento. печени, но тут No hay есть ligamento. там нету связки. El estómago. Muy bien. Entonces, уже говорили 100 раз. Dice que han dicho muchas veces. yo no he oído. Я не слышал. Я тоже, честно, я тоже. Tú no has oído, ¿a que no? Но я tampoco. Где малый садик. Entonces, si esto es el hígado, Если это печень, aquí tenemos el estómago. здесь у нас ¿Sí? желудок. Por tanto, el ligamento falciforme Серповидная связка. es esto de aquí delante. Это вот это здесь спереди. La cápsula de Gibson Капсула Глисона. es esto. Это вот это. ¿Sí? Y a nivel И posterior, на заднем уровне. ¿sí? A nivel posterior, На заднем уровне. en esta zona, В этой зоне. ¿qué se forma? Что El формируется? epiplón menor, Малый сальник, que lo une con el estómago, que es esto de aquí. который присоединяет к желудку. ¿Sí? Вот здесь. No en esta posición, Не в этом sino en положении, esta posición. а в этом El положении. hígado Печень. está en este lado Она вот с этой стороны. y el epiplón menor А sigue малый esta dirección, сальник идет по вот этому направлению. hacia la curvatura menor del Помогает estómago. везде Sí. желудку. Si os acordáis, И если вы помните, ¿sí? Валерия Te чисто. hemos pillado. Un punto menos. El móvil y hasta que veo principales te debo poner. Просто в экзамене заранее. Это мозги вышли из чата. Sí, si os acordáis, Если вы помните, el epiplón menor малый сальник, había una porción здесь была часть, que era el ligamento hepatoduodenal, это была печёночно-12-перстная ¿sí? связка, Que se continuaba. которая продлевалась. ¿Sí? Hay una unión de То todo есть тут esto. есть соединение, Ya se ve. и это видно. ¿Sí? Porque el epiplón menor Потому что малый сальник y el ligamento hepatoduodenal, и печёночно-12-перстная como el связка, estómago se fusiona con el transverso, поскольку желудок срастается с поперечной, formaba la retrocavidad de los у epiplones. нас здесь формируется задняя полость сальниковая, как ретрокавитат de los epiplones, это задняя полость сальниковая, да. Y ya está. И все. Можно еще раз сначала? Вообще. Puedes repetir desde el principio. Sí. Pero necesito una imagen. Es que ya casi no hablo. No, no. А можно вопрос? Настя, Анечка, можно? Puede preguntar. Por supuesto. Конечно. Que no. А на серповидную связку какая функция? Мы как-то не можем... ¿Qué función del ligamento falciforme? ¿Podemos trabajar con este ligamento? Por supuesto que sí. Мы можем работать с этой связкой. El ligamento falciforme, Серповидная связка sí, va идет desde aquí отсюда a aquí. до сюда, Por dentro. но внутри ¿Sí? Une соединяет el ombligo пупок y la pared и anterior, стенку переднюю el hígado. к печени. ¿Sí? Si lo vemos así, cortado, en un corte sagital, Если мы посмотрим вот так, на сагитальном срезе, la porción inferior del hígado нижняя часть печени se ata al ombligo крепится к пупку, y todo lo que está por arriba и все, что вверху, se va atando a la pared. будет крепиться к стенке. ¿Sí? Por tanto, trabajando la pared, Работая со стенкой, trabajas el hígado. мы работаем с печенью. Así de sencillo. Это достаточно То есть разумно. La pared de qué? El ombligo es la parte donde está el La ombligo. parte interna de la pared abdominal. Внутренняя часть брюшной стенки. ¿Sí? La caja abdominal, Коробочка брюшная ¿sí? Tiene el она techo, имеет el diafragma,
диафрагму, sería el suelo pélvico debajo, тазовое дно внизу, ¿sí? Y luego tiene la bolsa, и потом как сумка, ¿vale? Pues el órgano орган se ata a la pared anterior. крепится к передней стенке. Tienes diferentes fascias, И там есть разные фасции. piel, músculos abdominales, Абдоминальные брюшные мышцы, fascia фасция Передняя, transversalis, поперечная а потом и передняя. después... peritoneo parietal. Да, брюшина. Entonces, Поэтому el ligamento falciforme серповидная связка es un meso это que se ata брюжейка a la pared, a которая la fascia крепится transversalis. к стенке, Hace así. поперечной фасции. Yo soy el hígado, Вот так. Я saco печень, un tejido я y hago esto. вот так вот ткань Y me voy hacia la pared. дал сюда и прикрепился к стенке. ¿Sí? Да? Стенки прилипают. Y está como pegado al pared. No hay un espacio. Тут есть пространство. Sí, o sea, hay un meso, Есть брыжейка, pero lo demás но все остальное... está en contacto, pero es un espacio virtual. Hay Оно deslizamiento. контактирует, но это виртуальное пространство, и там есть скольжение. En la parte del meso no. А там, где часть брыжейки, там нет. А если вот мне делали девочки абдоминопластику, когда пересаживали пупок, то есть Y si han hecho abdominoplástica Конечно, con transplantación del ombligo. пересадили, то есть получается, к чему может разрез, ну то есть я так понимаю, этой связки уже нет. Entonces, después de esto ya no hay este ligamento, se han cortado. No, sí que está, claro. Не, но Es por dentro. она будет внутри. Es por dentro. Она внутри будет, Sí. эта связка. Depende de la abdominoplastia. Hay algunas más que abarcan más tejido, hay que menos. Разные. Есть такие, которые берут больше ткани. ¿Qué objetivo ha tenido la operación? Какая цель была у операции? ¿Sí? ¿Ha querido tapar otra cirugía que hay interna? Она хотела закрыть, возможно, какой-то шрам, который был под этим. ¿O simplemente han hecho un corte? Просто Un corte. Картинку, как она выглядит после операции, эта связка. Y han encontrado imagen cómo se ve este ligamento falciforme después de la operación. A ver. Покажи. Un mes después de la operación. Claro, es que no todas las abdominoplastias son iguales, Нужно понимать, что абдоминопластики отличаются, они могут быть разные. ¿sí? Porque hay algunas que son para tapar cirugías, Есть некоторые просто для того, чтобы закрыть какие-то algunas con шрамы. gente que ha perdido mucho peso, que Есть, quitan знаешь, la parte людей, superficial. которые резко похудели, просто unen. удаляют поверхностную часть, Sí. и потом соединяют. Lo que está claro es que si hay una cicatriz, Что мы должны понимать? Если есть шрам, la tensión se va a reflejar dentro seguro. однозначно внутри это натяжение, напряжение будет ¿Sí? отзываться. Porque aunque yo tenga diferentes fascias, Потому что даже если у меня здесь разные si фазы, genero una tensión en esta, если в этой у меня будет напряжение, la tensión va reclutando будет переходить otras fascias. на другие Sí. фазы. То есть, например, если ей не трогали глубокие фасы, то есть у нее не было кесарева, а просто поверхностно, то у нее типа все там внутри пупок остался на месте, а пересадили просто нос, типа сдвинули кожу и пересадили кожу, и ну там поверхностно. Entonces, si ellos no tocaban las capas más como profundas, podían solamente como cortar la capa superficial y como mover la piel con el ombligo o con... Puede ser esto Может быть это, o puede ser más profundo. а может быть... Depende de la operación. Все зависит от операции. Está claro que cuanto más superficial, mejor. Ну, естественно, что нам понятно, чем Pero более поверхностно, тем tarde o лучше. temprano, Но рано или поздно, ¿sí? Aunque cortes dos y хоть, dejes dos libres, хоть ты, допустим, могла обрезать здесь, habrá menos movimiento aquí а там было свободно, все равно y будет esto лишнее formará adherencias en las движение diferentes там, capas. и это будет формировать спайки Sí. со временем. Por ejemplo, la fascia toracolumbar. Например, фасция, ¿Hay adherencias o no? груда поясничная. Y no hay operación ahí. Например, спайки же бывают, да, хотя и без операций. ¿Sí? Y yo veo adherencias.
¿Por qué? Почему? Por falta de movimiento. Из-за недостаточного движения. Si no hay deslizamiento, Если нет скольжения, se forman adherencias. формируются спайки. Aquí, ¿qué estamos viendo? Что мы видим тут? Quería enseñar esta foto Я para хотела recordaros, ¿no? показать вот эту фотографию для того, чтобы вам напомнить. El epiplón menor, Малый сальник sí, y el ligamento hepatoduodenal и печёночно-двенадцатиперстная связка forman esta pared формируют вот эту que стенку, separa una cavidad peritoneal которая отделяет брюшную полость de la retrocavidad de los epiplones. от сальниковой задней области. El hecho de que el epiplón mayor, И то, что большой сальник, que crece de la curvatura который mayor растет из курватуры майор del estómago, от большой кривизны желудка, al fusionarse con el colon transverso, когда он срастается с поперечной ободочной, forma un fondo de здесь saco формируется дно мешка posteriormente в al заднем estómago. плане по отношению к желудку. Esto es lo que se llama retrocavidad de los Это то, epiplones. что и называется задней полостью сальниковой. Y solo se comunica И оно соединяется a nivel del ligamento на hepatoduodenal, уровне связки ¿sí? Que forma el agujero de Winslow. печёночно-двенадцатиперстной, где формируется отверстие Уинслоу. Аня, а вопрос, получается, что круглая связка, она вот усиливает линию живота? Y el ligamento redondo fortalece línea alfa del abdomen. El ligamento redondo es Круглая grueso связка, она толстая. y va desde la parte inferior del И hígado, она идет al от ombligo. нижней части печени к И всё. пупку. И все. ¿sí? Lo que va por dentro de la línea alba То, что идет внутри белой es el ligamento линии, falciforme. это серповидная связка. ¿sí? Al final tienes И una doble hoja, у вас, вы должны понимать, есть вот этот двойной лист, ¿sí? Que es como un meso, как брыжейка, y en la parte final и в конечной части un engrosamiento. уплотнение. Ligamento redondo, Круглая связка, ligamento falciforme. серповидная связка. Esto es mucho más potente que Это esto, намного более мощная, чем вот это. porque es una vena que se ha obstruido. Потому что это та вена, которая забилась. Todo lo de dentro es tejido conectivo. Все, что внутри, это соединительная Es como una ткань. cicatriz Как шрам. natural. Природный. Esto sí que puede el ligamento redondo Это может llevarse al hígado. за круглую связку и приближать ее к печени. Esto por su ubicación es mucho más И difícil. это по своему Es más alto, местоположению намного сложнее. Es anterior, Выше, ¿sí? более Y piensa una cosa, средний. el hígado И y todos los печень, órganos и все органы buscan apretarse ищут, как бы они пытаются y ocupar el máximo espacio. знаешь, как это, быть близко и Sí. при этом занимать максимальное количество Esto no места. existe. Этого не существует. Estos espacios no existen. Этого пространства не существует. Si no hay ligamento falciforme, Если нет серповидной связки, da igual, el hígado está pegado a la pared. неважно, Aquí. печень по-прежнему будет как прикреплена к Sí. стенке. Es como esto del ligamento falciforme es como una pequeña tela. Серповидная связка это как такая тюль, условно, Sí. такая как ткань. En cambio, el ligamento redondo sí А que es круглая potente. связка, она такая достаточно плотная, толстая. Она надо ли растягивать эту круглую связку? Она может же печень. Tenemos que estirar este ligamento redondo, Puedes. но ты можешь растягивать ее. Зачем? Сделать эффективно. Quitar la cirrosis. Можно цирроз убрать. Я что-то не поняла. Серповидная, она намного слабее, чем круглая связка. Но круглая связка, хотя она внизу серповидная, она же продолжается вниз, потом до пупка. Да. Если в этом участке она должна усиливать белые линии. Lo que ha preguntado antes, que el ligamento redondo tiene que fortalecer la línea alba, porque quiere entender cómo se va, porque si va el ligamento redondo así como abajo, entonces se como... Ligamento redondo es simplemente esto. Круглая связка это вот это. Todo esto Все вот это, es peritoneo. это брюшина. La línea, o sea, tienes estos dos trozos Вот эти два кусочка llegan доходят y se fusionan con la fascia и transversal. срастаются с Está поперечной pegado. фасцией. Sí. Y luego se van hacia la pared. А потом идут к стенке. Y la fascia transversalis И поперечная фасция
por delante Спереди tiene la línea alba. здесь есть как бы белая линия. ¿Qué es la línea Что alba? такое белая линия? La conjunción Это soединение de la fascia transversalis поперечной фасции, por dentro, la fascia superficial поверхностная фасция, y la aponeurosis de todos los músculos abdominales. апоневроз всех брюшных мышц. ¿Sí? Contribuye. Способствует. Sí, en parte sí. Hay una inserción, То есть там как бы там есть pero no tiene nada que ver con las aponeurosis но это совершенно не de los похоже músculos на abdominales. апоневроз, Sí. например. Claro que contribuye, Конечно, pero no es una gran... A nivel вмешивается. mecánico, sí, no es muy potente. Но на механическом уровне это не очень Hay плохо. cosas más То potentes. есть есть Sí. более сильные вещи. Por eso es muy importante el tono abdominal. Поэтому очень важно тонус брюшной Sí, aquí, en este nivel. на этом уровне. Claro que el trabajo mecánico es interesante, pero tenemos que explicar, la gente tiene que entender Здесь que механическая работа tienen que очень, trabajar esto. хорошая, интересная. Но люди должны понимать, что здесь Si должно todo работать. está caído, Если здесь все будет está опущено, muy bien levantar el hígado. это хорошо поднимать плечи. Ayudo a bombearlo, Я помогаю ее как прокачивать, pero качать. luego recupérame la faja abdominal. Потом, ну помоги мне, восстанови этот как Si no, корсет, да? ¿os acordáis de esto, no? Иначе, помните вот это, что означает? Es una baja Да, mental. это ментальная анемия. Es que es así. Это да. Там такие вкусные стасы. А вот эти прессе левая и правая связки маленькие, мы с ними тоже как-то работаем, они как-то поддерживают? Y estos ligamentos pequeños, izquierdo y derecho. Triangulares. Треугольные, ты имеешь в виду? Да. ¿Sí? Son los bordes del ligamento coronal. Это края венечной связки. ¿Sí? Claro, yo tengo Смотри, el diafragma диафрагма y el hígado. и печень. ¿Sí? ¿Qué ocurre? Что происходит? Que hay una fascia que envuelve el hígado. Фасция, которая покрывает печень. Cuando llega aquí arriba, Когда доходит до сюда, se continúa продлевается con el peritoneo de debajo del diafragma. внизу под диафрагмой. ¿Sí? Y simplemente И este reborde этот край, lo llamamos ligamento triangular. мы называем его треугольной связкой. Ujú. А линию между коронарной, да? Línea. Ну, Y la línea que está como entre es el ligamento coronario. Exacto. Именно так. Ligamento triangular son las puntas. Треугольная это как краешки. ¿Sí? Es esta punta que está una a cada lado. Это вот те краешки, En los bordes más extremos. по каждым краям самые такие крайние точки. Y todo lo que está alrededor А все, что вокруг, es el ligamento coronal. это венечная связка. ¿Sí? Не получается, Ты это спрашиваешь, да? эти треугольные где-то по краям диафрагмы. Entonces estos triangulares están como El sí, laterales. diafragma. Sí, sí, claro. Да. Todo lo que está, todo esto es ligamento suspensorio. Вся вот эта подвешивающая Del hígado. связка, печень, она, ¿Sí? да. Es potente esto, И ¿eh? она сильная. Она сильная. ¿Sí? Es una corona que termina en punta. Ну, как ¿Sí? бы корона, да, условно, вот так, которая соединяется. Vale, esta imagen, Это картинка. cara visceral del hígado. Это висцеральная Sí. поверхность печени. La cara diafragmática es Есть lisa. диафрагмальная Sí. поверхность, которая гладкая. La cara visceral Висцеральная tiene поверхность, impresiones. на которой остаются вот такие Tiene la отпечатки. forma de los órganos И эта форма органа con los que está en contacto. имеет форму органов, с которыми контактирует. Contacto no significa Контакт не означает ligamento. склеивание. ¿Sí? Да? Vale. Entonces, ¿qué vemos aquí? Что мы видим тут? Todo el sistema ligamentoso Вся связочная система, que hemos estado hablando. про которую мы говорим. Ligamento falciforme por delante, Серповидная связка спереди. ¿sí? Por arriba se abre para formar el ligamento Открывается coronario, для того, чтобы сформировать ligamento triangular, треугольные. se sigue con el ligamento coronario Дальше идет венечной y связкой forma el epiplón menor. и формирует малый сальник. ¿Sí? El epiplón menor Малый y сальник el ligamento patoduodenal. и печёночно-12-перстная связка. ¿Sí? Esas serían las relaciones más importantes. Это самые такие важные основные ¿Qué nos задачи. quedaría? Что нам Una cosa muy importante. Еще важная вещь. ¿Qué es esto? Что вот это такое?
La vena cava. Полая вена. ¿La vena cava pasa por dentro del hígado o no? Она проходит внутри печени или нет? Ahí pone vena hepática. Aquí pone vena hepática. Здесь написано печеночная. ¿Sí? ¿Por qué pone vena hepática? Почему там написано печеночная? Porque la, Потому что Porque полая les идет empuja. внизу, porque la sangre que se metaboliza en el hígado Которая метаболизируется. se reúne Соединяется. en dos grandes venas hepáticas Две большие печеночные вены. que drenan en la vena cava. которые дренируются в Pero полую вену. la vena cava pasa por fuera del hígado. Полая, она идет снаружи печени. Justamente antes И непосредственно de atravesar el diafragma, перед тем, как пройти сквозь sí, диафрагму, vena cava, diafragma, на полая вот это, тут сверху диафрагма, antes de так вот перед pasar, тем, как пройти el hígado печень, le pone la sangre. а ей дает кровь. Por tanto, en la vena cava inferior Нижняя полая вена es donde se drena el hígado. – это то место, куда дренирует печень. Pero la vena cava pasa por detrás del hígado, ¿eh? Вена полая проходит позади печени Sí, y se ata и крепится a este nivel. на этом Hay un уровне. ligamento que se ata el hígado a la vena cava. Есть связка, которая крепит печень к полой вене. ¿Sí? Vamos a poner una foto que se vea bien esto. ¿Sí? Aquí lo vemos. Здесь мы видим, Esto es el área desnuda del hígado, это голая зона печени. que hemos sacado el hígado. Мы убрали печень. ¿Y qué vemos? Vemos la vena cava Мы видим полую que вену, viene de atrás которая идет y сзади. justo antes de pasar el И diafragma, перед тем, как пройти через диафрагму, ¿sí? Esto sería el agujero это у нас de la vena отверстие cava del diafragma, полой вены. pues justo por debajo Так вот прямо под el hígado le pone la sangre. дает ей кровь. ¿Sí? Si os acordáis, Если вы помните, este agujero это отверстие, era fibroso, оно было muscular. фиброзное, ¿Cómo era? мышечное. Какое оно было? Semifibroso, fibroso, Оно не может сокращаться. no puede contraerse. Фиброзная. Fibroso. ¿Estáis de acuerdo? Вы согласны, что это фиброзное? Потому что мышечная она не может быть, она не Он puede ser muscular, сокращаться, но должна se быть contrae, движение. tiene que contraer. No puede ser muscular. ¿Por qué? Оно не может быть мышечным. Porque el diafragma es un centro frénico, Потому что диафрагма – это центр, да, es диафрагма? fibroso, Фиброзный. y justamente este И вот это, agujero es el más alto y más anterior. оно как бы самое высокое и самое переднее. Justo en el centro del centro frénico. Прямо непосредственно в центре диафрагмального Por центра. tanto es fibroso. Поэтому оно фиброзное. Pero, Но ¿es deformable o no? оно деформируемое или нет? Да. Da. Почему? Pero ¿por qué se deforma si no tiene músculo? Но почему оно тогда может деформироваться, если там нет мышцы? Почему? Там есть иннервация, там есть двигательные волокна. Hay una inervación. Esto me gusta más. Es la torsión del diafragma. Торсия, это торсия диафрагмы. El diafragma eran dos bandeletas cruzadas. Это две ленты, которые вот так пересекают. Y donde se cruzan И там, где они es alrededor пересекаются, это вокруг del agujero de la vena cava. отверстия полой вены. Entonces, cuando Поэтому, respiramos, когда мы дышим, el agujero hace esto. отверстие делает вот так. ¿Sí? Да. Por tanto, es muy importante Поэтому очень важно para el retorno venoso для венозного el потока funcionamiento correcto del hígado. правильное функционирование печени. ¿Por qué? Porque se llena de sangre, Потому что если здесь наполняется кровью, se cierra el agujero, закрывается отверстие, aumenta la presión en la увеличивается cabeza abdominal, давление на полость брюшную, ¿sí? Aumenta la presión en el hígado увеличивается давление на печень, y cuando se abre, и когда la раскрывается, sangre sube. кровь поднимается. ¿Sí? Y esto es la llave de la visceromotricidad de todo el sistema visceral. Ключ васомоторики всей висцеральной системы. ¿Sí? Тогда Este movimiento. Движение, да, вот это движение. ¿Sí? Cuando yo Когда inspiro, я делаю вдох, el diafragma, este agujero se cierra, это отверстие закрывается. aumenta la presión de sangre venosa Увеличивается давление венозной крови en el hígado на por presión, печень из-за ¿sí? давления.
estrujo el hígado печень как y сдавлена. cuando suelto, И когда la sangre sube al corazón. кровь поднимается к сердцу. ¿Sí? Sí, sí. Sí, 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 sí. sí. Тогда это получается фиброзно или это мышечное? Es fibroso, pero móvil. ¿Sí? El del esófago era muscular. Тот, который пищеводный, ¿Sí? тот был Por lo tanto, si es muscular, puedo adaptarlo también. И если я мышечный, я могу адаптироваться. ¿Sí? El tercer agujero principal, el de la aorta, Третье первичное отверстие это аорты. es fibroso Оно фиброзное. y no debería ser deformable. И оно не должно быть деформировано.